Стук в окно. Паша жил на окраине города в старом доме с видом на поле. Соседи были далеко, и по ночам здесь было особенно тихо. Он привык к одиночеству, но той ночью ему не спалось. Что-то в атмосфере казалось неправильным. Часы показывали 2:37, когда раздался слабый стук в окно. Тук-тук-тук. Паша вздрогнул. Дом был одноэтажным, но за окном не должно было быть ничего, кроме пустого поля. Он медленно повернул голову и увидел темный силуэт за стеклом. Фигура стояла неподвижно. Глаза Паши расширились, сердце забилось быстрее. Он хотел закричать, но горло перехватил страх. Тук-тук-тук. Стук стал громче, настойчивее. Паша бросился к телефону, но экран оставался черным. Батарея разрядилась. Тук-тук-тук. Он осмелился снова взглянуть на окно и понял, что силуэт исчез. Не теряя ни секунды, Паша схватил нож и медленно подошел к двери. Он знал, что замки закрыты, но внутренний голос твердил: «Не выходи». И тут за спиной раздалось тук-тук-тук, но теперь звук шел из шкафа.